Всем привет! Сегодня действительно будет чудо, и именно на пирсе. Голубка решила построить на пирсе гнездо. Вот, видите, она занимается. Тем временем посмотрим на веселых лебедят, которые катаются с горы, на друга кота Вилли через забор, на цаплю, вот эту. Короче, сегодня у нас будет передача «Мир животных». Это Австрия, Каринтия. Голубка занята тем, что делает гнездо у нас на пирсе. Она берет камыш, дергает, и камыш складывает на пирс. И уже положила довольно много. То есть у нее хорошо получается. У нее опыт большой. Вот она берет, дергает, складывает на пирс. И будет у нее тут гнездо. И просто великолепно. Анфиска пошла разобраться. Молодец, молодец. Вот строит гнездо. И необходимое пояснение. Ни по времени, ни по месту. Все это вообще не типично для поведения лебедей. На голубку, видимо, так подействовала новая кормушка, которая оказалась очень популярна. Она очень понравилась семейству лебедей. И она решила сделать дом рядом с кормушкой, чтобы далеко не плавать и не летать. Как она старается, как она старается. Обалдеть. Она не хочет отрываться, она ее дергает эту ветку. Пока не оторвет, будет дергать. Надо ей помочь. Все, вот смотри, оторвала. Вот еще. Отлично, говорит. Гнездо надергаю, будет тут гнездо. Вот что мне с этим теперь... Вот, достает. Молодец какая. Надо сказать, что мы с Ириной наблюдали за этим в таком тихом ужасе. Потому что только этого нам еще и не хватало. Вот, только нам не хватало гнезда на пирсе. Ой. Так, ну вот это гнездо, это, конечно, просто фантастика. Я решил, коли уж такое доверие, раз уж мы соседями будем, то можно и погладить. И действительно несколько раз погладил, получилось. Но я делал очень осторожно. Она просто хочет тут сидеть, чтобы не на досках сидеть, а вот на мягеньком. Это съемки декабрьские. И кормушку вы увидите не в окончательном варианте. Я потом ее модернизировал, приделал к ней поплавок. И кормушка стала плавучая, к удовольствию не только лебедей, но и уток. Ну и котов, разумеется. Да. Думаю, надо подписаться. А теперь интересное развитие сюжета. Выпал снег. И если мы немножко задерживаемся с выходом к пирсу, с кормом, то лебеди идут к нам сами. Родители голубь с голубкой это постоянно проделывали. На канале уже множество роликов есть. Они, включая в дом, к нам заходили. А сейчас они обучили молодежь свою, что надо вместе ходить к добрым людям домой. И им напоминать, что пора бы и насыпать. При этом эти походы, в общем-то, не очень такие комфортные для птиц. Потому что такой снег, мокрый снег, потом вот этот склон весь, он заледенел. А у них ласты. Вот красавцы стоят со своими ластами. И им ходить по скользкому не очень удобно. Пока по дорожке более-менее, а они норовят срезать, норовят пройти по прямой. Забираются наверх, они зачастую помогают себе крыльями. Будет в одном из роликов фрагмент, как они, чтобы подняться наверх, просто помогают крыльями. То же самое мы увидим при спуске, они крыльями подтормаживают. Мы вообще не одобряем такое, но что поделать.
я уже с кормом спускаюсь, соответственно, они вместо того, чтобы идти по тропинке, они срезают по прямой. Вот. А там скользко и круто. Вот. Страшновато им. Страшновато, ребята. Вот смотрите. И начинает крыльями тормозить. Ну вот хорошо, что сообразил. Молодец. Вот. Ну просто вот с ними не соскучишься. С этой командой. Их 8. Двое взрослых и 6 птенцов. Все же огромные. Смотрите, вот так, вот так. Вот и надо было им туда наверх вот всем топтать. Вот. Топать туда наверх. Это родители их подговорили. Они вот так, вот так, вот так. Молодец. Вот хорошо, что они догадались крыльями себе помогать. То же самое увидите наверх. Это ты на меня так шипишь? Молодец. А там по снежной горке скатываются, да. Родители твои. Ой. Да, скользят лапы, да? А что было туда забираться-то? Я называю голуби, вы слышали, голуби. Просто это голубь и голубка. Так зовут родители. Такие у них имена собственные. Не удивляйтесь. И, соответственно, семейство голубей. Поворачиваем. Вот так. Все, повернули, повернули. И тебя касается, кстати. Да. Вот, молодец, умный. Сообразил. Так. Там кто? Мама идет. Мама, ты давай тоже правильной дорогой. Я тебе сразу показываю, да, чтобы ты понимала. Вот. Все, молодец. Молодец. Птеродактили, а? Судя по следам. Что голодные, да. Вижу, что голодные, да. Метелка, которую вы видели, это оружие психологическое. Разумеется, их никто не трогает. То есть вот такого, чтобы их толкать этой метелкой, нет, конечно, нет. Просто сам вид уже достаточно, чтобы активизировался мыслительный процесс и понимание, что надо повернуть туда. Просто если повернуть на пирс, они меня на пирсе запрут. И вообще, куда им потом с пирса деваться? Прыгать в воду, ну зачем это надо? Вот котик Виль наблюдает за всем этим. Вот. К нему должен прийти его друг. Вот. Во многих сериях был так называемый черный друг, это черный кот, который ходит к коту Вилли. Все, друг приходил с утра, да? Вот. А мы ему оставляем за забором еду, подкармливаем. Кота Вилли обязательно посмотрю. Вот видите, я немножко не успел со съемкой. Там за забором он виден, вот этот черный кот. Они до этого стояли, орали громкими голосами, друг на друга орали. Ну, как это водится у котов. Все, он покушал и тронулся дальше, пошел дальше на свой обход. А нас с вами ждет еще одна сюжетная линия. И тоже дело будет происходить на пирсе. А дело в том, что пирс – это любимое место игры наших котят. Вот видите, так, забраться на перил – это очень круто. Перила я обернул специально, чтобы было за что хвататься. В одной из серий было, вот как я делал это перило. После того, как Арчик сверзился в воду, в ледяную воду, и мы его потом несли домой, сушили. А вот теперь у них сцепление хорошее, они перестали с вот этого с поручня падать.
А поручень это такой наблюдательный пункт. Они наблюдают за утками. И Арчика, и Анфису очень интересуют утки. Но, смотрите, Арчик оказался в трудной ситуации. Его голубка заперла на пирсе. Сейчас я прекращаю съемку и бегу его вызволять. Я сбегал, его просто на руках оттуда принес. Потому что это добром могло не кончиться. Лебеди вполне могли начать наступать. И Арчику пришлось бы прыгать в воду. Я его от этой необходимости спас. Но вообще надо, конечно, наблюдать за котятами постоянно. Потому что это такие ситуации, когда лебеди могут взять и зайти на пирс, они, в общем-то, от них не застрахованы. И как там потом дальше будет развиваться, честно говоря, даже трудно предположить. Вот они, вся эта компания. Дорогая, вот смотри, у меня еда для вас. Да, давай, ты проходи вот туда, я в сторону отошел. Нет, ты туда проходи, да. Все, мы прекрасно разминулись друг с другом. А следующий сюжет – это цапля. Дело в том, что к нам стали прилетать 3 цапли. Тростник по обе стороны от пирса лег. Был снег с дождем, мокрый снег, налип, и тростник полег. Получилась идеальная площадка для цапель, для охоты, для их рыбалки. Ролик вы, наверное, уже посмотрели, который недавно вышел про то, как цапля охотится. Цапля – это такой универсальный охотник. Там просто уникально, как она умудряется рыбу за рыбой таскать и как в нее все это помещается. У нас рыбы много, там мелководье получается, и она ходит сверху по полегшему тростнику и просто вытаскивает рыбу за рыбой. Это белая еще и приходит на пирс тусоваться вместе с лебедями, вместе со всей этой компанией. Дело в том, что ее как-то привлекает этот корм, хотя тут, как в басне, да, из плоской посуды, журавль никак не может. Так что не знаю, какие там планы у цапли насчет этого корма, а может быть она просто приходит побыть в компании. Смотрите, там и утки, и лебеди, и коты поблизости, и она стоит такая красавица. 2 серые цапли, которые слева от пирса охотятся, они на пирс никогда не заходили, а эта белая, она так интересуется. Она такая: я, говорит, тоже хочу с вами, у вас тут весело. А мы не против. А мы вообще не против, но цаплю, и заснять цаплю очень трудно. Они очень пугливые. По сравнению с лебедями, которые просто приходят к нам. Что там пугаться, я с ними хожу, я ее рукой глажу. А с цаплями такое, пока невозможно абсолютно. То есть они, стоит выйти даже на террасу, все, цапли улетают. Это я снимаю через окно. То есть у меня камера внутри дома, я с большим приближением через окно снимаю, потому что подойти практически невозможно. Картинка, как видите, картинка просто потрясающая. Вообще цапля, я посмотрел, такое существо, достаточно... Они хорошо охотятся, они прекрасно летают. То есть они летают над озером, присматривают себе места. Наше место им понравилось. Они уже... Я бы сказал, около, наверное, скоро месяц будет, как у нас обитают. Смотрите, это я снимаю из дома, изнутри. Мы абсолютно не против. Мы подозревали, что у нас много рыбы. Если ролик посмотрите, где цапля ловит рыбу, там видно, какие экземпляры. То есть там рыбины такие, действительно большие. Да, цапля осталась недовольна. Но улетела. Нет, пока сидит. Но это же не журавль, это цапля. Это цапля. Это белая цапля, это была серая цапля. Она ходит, переминается с ноги на ногу, переступает.
Так, а она пошла туда. Она с пирса сошла и пошла по тростнику. Право. Да, вправо ушла. Она говорит, а я себе там рыбку поймаю. Была идея им какую-нибудь там рыбу как приманку положить, что-то им какую-то приманку сделать, но оказалось, что абсолютно никакой необходимости в этом нету. Там такое количество рыбы просто есть, что они никуда не денутся. Будут к нам ходить и нас своим видом радовать. И вас тоже, зрители. Полетела. Полетела? Красиво полетела. Чего это видно, мой пирог? Но это камышница. Мелкая. Нет. А с той стороны цапля ходит. А утка ходит специально ее прогоняет, да? Ну, они так, между делом ее гоняют. А цапля там зашла в камыши, и это пауховина над камышами. Обратите внимание, по пирсу ходит маленькая черная курочка. Это камышница. Интересная птица. Ну, короче, ты, Ну, она камышница, это 100% ты камышница. должен наладить свою технику. Вот если бы ты поставил сейчас на штеге камеру, ты бы сейчас увидел, заснял бы полное это. Сейчас будет поток нелицеприятной критики со стороны моей жены, который я забыл вырезать при монтаже. Как там утки, как там камышницы, как там лебеди. То есть сам я как бы заснял. Еще бы эта камера показывала нормально, а не криво. Как это, нечего наружу пенять, на зеркало пенять, или плохому танцору ноги мешают. Или Но как? зачем ты говоришь, когда она объективно показывает плохо? Мы обсуждаем сейчас скрытую камеру, у которой есть или некоторый дефект, или что-то не так настроено. Я пытаюсь в этом разобраться. Вот, полетела. Водоросли, там рыбку, там всякое там. Скорее всего, они могут есть и кукурузу там. То есть я думаю, что зимой они все едят подряд. Вопрос с кормом для лебедей и уток мы решили. Заказываем мешками специальные готовые смеси, которые просто можно давать в воде, можно немножко водой заливать, давать, можно так. Готовые, сбалансированные как раз для уток и гусей. Так что мы к зиме готовы. Можете не переживать. Она полетела. Все, улетела. И нам тоже пора. Всем хорошего настроения. Если фильм вам понравился, поставьте лайк. Кликните котика, откроется окошко подписки. Подпишитесь на канал, включите уведомления. Будьте здоровы, будьте счастливы и успехов вам!